каждый день она звонит и мне говорит, что сердечко у нее сильно так болит. И я спросил, ну что же с тобой? Она сказала мне в ответ: засними меня в ТикТок. Ой-ой-ой-ой, ну что же с головой? Мои нервы на пределе, а ты хочешь стать звездой. Ой-ой-ой-ой, говорит отстой, а я ей говорю в ответ: тиктокерша, постой. Смотри, что придумал я, давай засниму тебя. Ну все, начинай танцевать, я снимаю. Ну давай. Ток-тики-ток.